महालक्ष्मी की जय, महासरस्वती की जय, महाकाली की जय। जय जय बोलो आदिशक्ति श्री माता जी, श्री निर्मला देवी की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। बोलो आदिशक्ति श्री माता जी, श्री निर्मला देवी की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। महालक्ष्मी की जय, महासरस्वती की जय, महाकाली की जय। जय जय बोलो आदिशक्ति श्री माता जी, श्री निर्मला देवी की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। माँ भक्ति प्रिया माँ निष्कामा, माँ भक्ति प्रिया माँ निष्कामा। हे निर्गुण माँ निष्पापा माँ, हे निर्गुण माँ निष्पापा माँ। सारा ब्रह्मांड है जिसने रचा निर्मल की जय। जय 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 सारा ब्रह्मांड है जिसने रचा निर्मल की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। मानिश कला मानिर्मदा, मानिश कला मानिर्मदा। श्री माता जी निरंतरा, श्री माता जी निरंतरा। ब्रह्मा विष्णु शिव शक्ति मां निर्मल की जय। जय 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 ब्रह्मा विष्णु शिव शक्ति मां निर्मल की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। ओ मां निर्लेपा निरंजना, मां निर्लेपा निरंजना। महादेवी माँ हे महामना, महादेवी माँ हे महामना। सुखकर्ता माँ दुखहर्ता माँ कल्कि की जय। जय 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 सुखकर्ता माँ दुखहर्ता माँ कल्कि की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। महामाया माँ जग जननी माँ, महामाया माँ जग जननी माँ। शुभ करनी माँ दुख हरनी माँ, शुभ करनी माँ दुख हरनी माँ। बोलो विश्व धारिणी सहज दायिनी माँ की जय। जय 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 बोलो विश्व धारिणी सहज दायिनी माँ की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली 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 की जय।
महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। महालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली की जय। महालक्ष्मी So we have to now understand what are our maryadas, how we have to live within our maryadas. And I'm sure if you really work out your Sri Ganesha, for that the best is to meditate. Put yourself on some nice turf, grass, sit on that, put your left hand with the light and right hand on the Mother Earth. And say Atharvashish. If you can remember it by heart, it's a very good thing, otherwise you can keep the book and read it. Or say Ganesha's mantra to begin with. It's going to help you very much. It's going to help you, your eyes, it's going to your whole thing is going to be very nice. ओम नमस्ते गणपतये त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वं सर्वं खण्डितं ब्रह्मासि त्वं साक्षादात्मा सि नित्यं मृतं वच्मि सत्यं वच्मि अहत्वं माम् अववक्तारम् अवश्रोतारम् अवधातारम् अवधातारम् अवानुजानमशिष्यम् अवपश्चात्तात् अवपुरस्तात् अवोत्तरात् अव दक्षिणातात् अव चोद्वातात् अवाधरातात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं मान्मय त्वं चिन्मय त्वं आनन्दमय त्वं ब्रह्मय त्वं सच्चिदानन्दाद्वितीयोऽसि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयोऽसि सर्वं जगदिदं त्वत्तो जायते सर्वं जगदिदं त्वत्तस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो नलो निलो नमः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं गृहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं वस्त्रस्थितोऽसि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णु त्वं रुद्र त्वं इन्द्र त्वं अग्नि त्वं वायु त्वं सूर्य त्वं चन्द्रमा त्वं ब्रह्म भूभूर्वस्वरोम् कर्णादीन् पूर्वमुच्चार्य कर्णादीन् तदन्तरम् अनुस्वार परतरः अर्धेन्दुलसितं कारिणविद्धम् एतत्तमनुस्वरूपं ककारो पूर्वरूपम् अकारो मध्यं रूपम् अनुस्वारशान्तरूपं बिन्दुरुत्तरूपं नादसन्नानं सौहितासन्धि सैषा गणेशविद्या
गणक ऋषि मित्रे गायत्री छंदः ओम नेताय नमः ॐ गणपतये नमः एकदंताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात् एकदंतं चतुरहस्तं पाशनं कोशधारणं गदं च वरदं हस्तैरधिराणं मूषकध्वजं रक्तं लंबोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलिप्तांगं रक्तपुष्पैसुपूजितं भक्तानुं कंपिलं देवं जगत्कारणं अच्युतं आवेभूतं सृष्टयादौ सेह पुरुषात् परम् एवं जायति यो नित्यं संयोगी योगिनां वरः नमो व्रातपतये नमो गणपतये नमो प्रथमपतये नमस्ते सु लंबोदराय एकदंताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्री वरद मूर्तये नमो नमः साक्षात् श्री गणेश स्वगजी श्री निर्मला देवी नमो नमः। Джей Шри Матаджи, добрый вечер всем. В эфире Карелия. Давайте все вместе поднимем кундалини и сделаем бандану. Откроем ладони, внимание поднимем над головой, послушаем свои вибрации. Пропоем ом. Еще раз ом. И еще раз ом. Левая рука открыта, правую направим к земле. Внимание над головой. Мантра Шри Махакали Бхайрава. И еще раз.
Откроем ладони. Ом. Правая открыта, левая в эфир. Внимание над головой. Мантра Шри Маха Сарасвати Хануман. Еще раз. Еще раз. Откроем ладони. Ом. Еще раз ом. Обе ладони направим к земле и попросим от земли сбалансировать первый центр Муладхара чакру. Внимание над головой. Исполним мантру Шри Ади Бхуми Деви. Откроем ладони. Ом. Большие пальчики положим в уши, попросим свою внутреннюю энергию отрегулировать, сбалансировать свадистан чакру. Внимание над головой. Про себя исполняем мантру Шри Сарасвати Брахмадева.
Откроем ладони. Ом. Средние пальчики положим в уши. Попросим свою внутреннюю энергию отрегулировать работу наби чакры. Внимание держим над головой. Исполняем мантру Шри Лакшми Вишну. Откроем ладони. Ом. Мизинчики положим в уши. Попросим свою внутреннюю энергию сбалансировать анахата чакру. Внимание держим над головой. Исполняем мантру Шри Дурга Мата Джагадамба. Откроем ладони. Ом. Указательные пальчики положим в уши. Попросим свою внутреннюю энергию сбалансировать Вишуди чакру. Внимание над головой. Мантра Шри Радха Кришна. Откроем ладони. Ом. Безымянные пальчики вкладываем в уши. Попросим свою внутреннюю энергию проработать агью чакру. Внимание над головой. Исполняем мантру Шри Мария Иисус. Откроем ладони. Ом. Сахасрара чакра.
Откроем ладони. Ом. Делаем растирание остаточных энергий основания ладони между собой. Внимание держим над головой, не опускаем. Большие пальчики по всей длине. Средние пальчики. Подушечки под пальчиками. Мизинчики. Указательные. Безымянные. Вся ладонь целиком. Откроем ладони. Ом. Побудем немножко в тишине. Поднимем кундалини, сделаем бандан. Женщины, матрицы, сейчас давайте смотреть отрывок из пуджи Ади Шакти. I'm in a dilemma. У меня дилемма, в каком языке я должна говорить? First I'll speak вначале in English, then я буду говорить по-английски, in Hindi, then затем in на хинди, а затем на маратхи. We all have come. Мы все приехали. Сюда. To Kolhapur. Kolhapur. To worship the Mahalakshmi. Чтобы поклониться Махалакшми. And you all know about. И вы все знаете. The importance of Mahalakshmi. Насколько важна Махалакшми. That что сушумна, сушумна нади is the channel for Mahalakshmi. Канал для Махалакшми. But this principle of но Mahalakshmi этот принцип Махалакшми is only тогда только лишь possible может to manifest in проявиться us в нас when our principle of Lakshmi наш принцип Лакшми удовлетворен. When we see poverty in India, когда мы видим нищету really в Индии, get very upset about мы на самом деле очень расстраиваемся think, из-за этого и думаем, when will it be all right, когда же это придет в норму?
когда же все эти люди также получат благословение божественности? So the principle of the divine, что этот божественный принцип works through Mahalakshmi. Работает через Махалакшми. It's a vicious circle. Это порочный круг. That you have to get что вы должны to a point достигнуть уровня, your Lakshmi principle где ваш принцип Лакшми удовлетворен. And then only you start и тогда только лишь вы начинаете and искать. That seeking comes from и the это искательство исходит из принципа Махалакшми, находящегося в нас. So, так что сахаджа-йога растет по среднему пути, of the society. В средней части общества. Very rich, очень богатые will seldom come to редко приходят в сахаджа-йогу. And if they come only, а если they'll они just приходят, то они пользуются несколькими преимуществами ее и не понимают глубины ее. Точно так же и бедные не могут прийти. So like так что это подобно двум берегам одной реки, которая протекает между ними. And if we start expanding, если мы начнем расширяться, then we will definitely то тогда мы определенно будем изливать благословение божественности на оба этих берега. И я уверена, что множество людей, которые выглядят сегодня бедными или которые кажутся богатыми, определенно станут сахаджа-йогами. Это такой порочный круг, что до тех пор, пока вы не станете сахаджа-йогами, your financial ваше финансовое положение не сможет улучшиться в большой степени. Но вы не можете стать сахаджа-йогами до тех пор, пока ваш принцип Лакшми не будет удовлетворен. Но как мы удовлетворяем наш принцип Лакшми? Мы должны посмотреть. That when we have когда little more money, у нас есть немножко больше денег, чем требуется, then we start thinking, тогда мы начинаем думать, что мне делать с этими деньгами. Then some people think, тогда некоторые люди думают, хорошо, у меня будет еще одна машина, у меня будет еще один дом, у меня будет больше этого, больше того. Но приходит здравомыслие, приходит определенное удовлетворение. Чего же еще теперь? Добавок к этому, у нас есть еще налогообложение благодаря правительству, всевозможные другие проблемы. Так что люди думают, хватит с меня, не нужно больше, кончено. So the hankering goes так что away. Это жажда обладания. Hankering for money goes away. Уходит. In Sahaja Yoga, you are so blessed. Уходит. В Сахаджа-йоге вы так благословены, что вы начинаете получать все, что вам хочется. And at a point you reach and you think, и вы достигаете точки, когда вы думаете, ова, это слишком уж. Я уже не хочу больше ничего. This is also another way. Это также even еще один способ. Before your Lakshmi principle даже до того, как ваш принцип Лакшми будет удовлетворен, что если вы получаете вашу самореализацию, вы можете замкнуть все это накоротко. Если вы замкнете это накоротко, тогда также вы можете войти в принцип Махалакшми. Но в случае, если ваше положение таково, что вы стали чрезмерно богатым, and if that richness has gone into your head, это богатство вошло в вашу and you голову, think no end of yours, и вы слишком высокого мнения о самом себе, then there are still some тогда есть все же определенные шансы, что вы попадете в сахаджа-йогу. For example, if например, a very rich man is there, если есть очень богатый if he человек, gets sick, и он заболевает, if he gets cancer, если он получает рак, or his children start или же misbehaving, его дети начинают дурно вести себя, he suddenly gets или же неожиданно у него портится репутация, some sort of a shock. Он получает определенный шок from his right side, с правой стороны, который может подтолкнуть его к центру.
Now the left-sided people, а левосторонние люди, who are которые suffering too much, слишком сильно poor, страдают, потому что они бедны, потому что они летаргичны, потому что они не знают, как найти работу. They have no ambitions. У них нет амбиций. Nor do they compete. Они не соревнуются. In a way, в определенном they смысле, in a они находятся в лучшей, в лучшем положении, because чем богатые. They don't have to worry so much потому about что им income не нужно tax. Так уж беспокоиться о подоходном as налоге. If they have solved their problems by так having и богатые money. Могут решить свои проблемы. No если у них no card, не будет подоходного налога, никаких машин. Если у вас не будет have... ни одной машины, тогда no. у вас и нет проблем с машинами. I've done that way. Если вы I never делаете so так, has как to drive и я. Я никогда не вожу машину, так что bus, кто-то должен водить меня. Shopping. Я могу поехать автобусом, я могу but взять решение, что угодно. Но если вы можете водить, тогда вы должны водить всех остальных you... людей. Got... Если у вас house, есть дом, тогда everything у вас есть проблемы. Possess, so called, все, чем вы так называемо обладаете, дает вам and... проблемы. Till you develop a complete detached feeling about it, чувство полной непривязанности в отношении этого, эти проблемы so then, будут оставаться. You? That так when you start all these происходит problems вами, creeping up, когда все эти проблемы начинают подкрадываться к вам, в Индии особенно я видела, что люди становятся щедрыми. Generous, очень скупые люди также становятся щедрыми, потому что они присыщаются этим своим так называемым богатством, что они начинают раздавать его и отдавать его. Так что принцип Лакшми – это давать, быть щедрым. Когда этот принцип начинает работать, then the second principle of Lakshmi also works with them when they have very nice, beautiful houses and things, and they want people to come to their house, stay there, see, look after, I mean, look after them and give them food. And, I mean, they enjoy all this, giving parties or maybe money, anything. Делают вечеринки, дают so деньги, так что это щедрость начинает. Но эта щедрость также не очень удовлетворяет. Они думают, что все еще эта щедрость попадает в его голову, и он все еще думает, что он делает великое дело, будучи щедрым. Then, затем, this generosity, когда эта щедрость when it doesn't satisfy them, не приносит им удовлетворения, then they start thinking тогда они начинают думать о том, чтобы найти истину жизни. So story about Shivaji, есть история о Шиваджи, story. Очень интересная история. He was once building он однажды a very строил huge очень большую, fort. Огромную крепость. And people were working. И люди работали and he was там. Just looking at и он them просто подумал о них, now. Его мысли были what таковы. A nice thing I'm doing. I've посмотрите, какую so much хорошую вещь so many я делаю. Я даю такую that's большую работу столь многим бедным людям. И он был очень счастлив по отношении этого, что он заботится о них. Неожиданно туда пришел его гуру and they're Рамдасвами. Making one boulder. Они разбивали slowly, один большой камень. Like медленно, медленно они разбивали его. Не били по they're нему. Slowly, они разбивали его потихоньку, пока в конце концов like не добрались coconut. До камня, который so был Рамдасвами точно как кокосовый орех. Так что Рамдасвами взял этот кокосовый орех в свои руки и разломил его, и в нем была вода. А в ней сидела лягушка. Then, когда Шиваджи Махарадж осознал, что когда you, Бог создает вас, Он также обеспечивает вас всем. So так что не нужно гордости. Гордиться тем, что вы делаете так много для других. Так что в этой щедрости, в этой социальной работе, и тогда, когда вы так называемо помогаете бедным, также вы вырабатываете своего рода очень странное эго и начинаете слишком высоко думать о себе. Раздуть его, также люди могут давать вам премии мира, могут давать вам Нобелевские премии, тогда, конечно же, очень крепкие орешки они создают из вашего мозга. Вот когда же эта щедрость может быть очень опасной, которая создает это вида чувства, что мы что-то великое, и мы делаем эту великую работу, и мы заботимся о столь многих людях. So then we come
посмотрим на другого рода людей, которые действительно очень скупы. Они никогда не могут измениться. Я думаю, что это болезнь у людей, которые скупы. Они крайне скупы. И иногда я вижу, что вся нация может быть очень скупой природой. Они говорят о деньгах, и нет приличия в этом. Many countries who are supposed to be very rich, считаются очень богатыми, удивляют вас тем, что люди в этих странах не только скупы, но и непристойны. И невозможно понять, как они могут быть такими, у них нет культуры. Как кто-то приехал вместе с нами, и мы пошли в гостиницу на обед. А после обеда осталось много остатков пищи. So they got так что он поднялся и сказал, упакуйте это нам. Мы, индийцы, стали переглядываться, что это? Мы уплатили за это, не имеет значения. Вы не можете делать этого в этой стране. So there's no shame, there's no decency, there's no decorum. Так что нет стыда, нет приличия, нет этикета в этом. This is the greatest curse. Это величайшее проклятие. Being rich. Быть богатым. People become люди absolutely shameless, indecent, неприличными, arrogant, высокомерными, and above all, и самое главное, absolutely irreligious. Совершенно нерелигиозными. So one has to fear так что нужно опасаться those этого. Things which are хотя so illusory and look like иллюзорны, something being very, very great to achieve. Очень how очень they can make human being so но как horrible, они могут сделать человека so таким ужасным, таким неприличным? Because the потому rich have no manners at all of any не имеют никаких манер. They have no mariadas of any kind. Mariad. And they don't care for what others are going to say or what том, they have что to скажут be. Другие. Или чем они должны so быть. Such rich countries have поэтому gone такие богатые страны from уходят left to right, слева right направо, to left like a справа налево, как игрушка this. Йо-йо. И все равно продолжают and also, делать то же самое. The kind of ego that comes into а также a rich man то эго, которое появляется у богатого really человека, stupid. Действительно является очень extremely глупым. Stupid. Исключительно and глупым. People would laugh at them the way they behave. Над тем, как он you must ведется. Have heard about the king вы, who быть, слышали, made короле, chapels который out делал of birds. Тапочки из жемчуга. And there are people и есть люди, who are которые trying to show стараются off выставить на показ свое богатство самым ужасным образом. To them, to show off their wealth выставлять is the на показ свое criteria. Богатство единственный критерий. Whether it is decent, но прилично ли это, decorous, этично ли это, или же это какого-то sort of рода very культурное behavior. Поведение. They are not bothered. They are the people who are это их не беспокоит. Они люди, которые that's убивают how we find культуру. The people и вот как мы обнаруживаем людей rich, или страны, которые богаты, kill all the culture, all совершенно the убивают всю культуру поведения людей. And the second thing а they get into is complete immorality. Это полная мораль. Complete immorality. Полная they аморальность. Have no morals. У них нет никакой морали. To them, a girl of 20 years, 12 лет, is the same такая as же fiance, невеста. Whether they're 80 years даже of age. Если им 80 лет, they have no sense у них of proportion. Нет чувства соразмерности. Extremely immoral. Исключительно аморально. Live a very immoral and очень аморально. Ведут очень низкую life, жизнь, which even an которую animal would не вели бы даже животные. So get, they так get что even они становятся human, не только subhuman, недочеловеками, но и недоживотными также. So all the decency поэтому все приличия, culture, которые исходят из вашей культуры, или же все нормы, которые присущи вашей культуре, просто исчезают. Могут быть приличия в отношении того, какого рода бокалы нужно использовать для того или иного вина, или же какого рода одежду необходимо одевать в определенных случаях. Но даже это уходит сейчас. Все возможно. Что не так? This arrogance это надменность of a very
очень мало поддающегося исправлению эго, такова, что даже магнаты, когда есть 5 и 6 и больше подобных, и начинается конкуренция, когда один говорит одну цену, затем другой называет еще большую, вступает в соревнования, третий называет еще большую, и это продолжается и продолжается и продолжается между этими людьми. Всевозможные ужасные выражения их безобразного богатства. The whole society все общество становится таким безобразным. И, к несчастью, так произошло, что им не довелось быть с этими людьми так же. Но, слава Богу, у меня сейчас есть мои люди, мы все здесь, моего собственного стиля, моего типа. Вы все здесь. Так близки мне. And what an atmosphere you have created. Even people in Kolhapur and here are saying, we have never seen such beautiful people, so well behaved, so balanced. They never fight. They never say bad words. They never hit each other. Because whatever we had known of foreigners was this, that they would come and enter into any house during the time of British. And get whatever they want. Во времена правления британцев и взять все, что им захочется, то были солдаты, а позднее пришли хиппи, затем пришли Хари Рама, одни за другими, одни лучше других. All these horrible experiences, этот ужасный опыт, а затем вы пришли, как великие благословения. Они под таким впечатлением от вас. На них большие впечатления произвели вы, а не я. I knew that this would happen when they will see lots of such yogis together, the way they live, the way they enjoy each other, the way they have a nice time, and the way they are detached about things. Definitely, they will be very much impressed, and that's what is happening. Матаджи. Положим правую руку на сердце, пошлем мир и любовь всем людям на планете Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Мать, пусть наша чистая любовь действует на всех людей планеты Земля. Сделаем бандан. Коллективное соединение всех сахаджа-йогов на планете Земля. Джей Шри Матаджи. Сейчас медитация. Теперь давайте все медитировать. Не нужно завязывать свои кундалини, не надо делать банданы. Совсем ничего не надо делать, если вы подошли сейчас к этой ступени. Не нужно поднимать руки и завязывать кундалини, нет необходимости. Ничего не надо делать. Ваши кундалини уже завязаны.
Примите. Примите эту ситуацию. Это все то, чем вы являетесь. Вирас. Смелые, а не глупые. Да благословит вас всех Бог. Да благословит вас Бог. Уважайте себя. Уважайте. Да благословит вас Бог. Нет ничего, ничего более важного для меня, чем видеть, как вы поднимаетесь до этого уровня понимания своей собственной ценности, достоинства и благоразумия. Вы должны быть милыми, приятными. Но очень-очень сильными людьми, чтобы вы могли контролировать себя, свои слова и свои дела. Контроль, полный контроль самого себя. Да благословит вас снова Бог. Пожалуйста, медитируйте, закройте глаза, закройте глаза. Закройте глаза, руки направьте ко мне. Внимание направляйте на Сахасрару. Свое внимание установите на Сахасраре. Все вы сейчас пребываете в моей Сахасраре. Направляйте свое внимание на свою Сахасрару. Никаких мыслей, ничего. Просто держите свое внимание на Сахасраре. И поднимитесь до того уровня. Здесь нет драмы, здесь нет ничего искусственного. Это осуществление. Все слабости необходимо оставить. Будьте сильными людьми или же сильными достоинствами. With dignity and sobriety. Будьте достойными и рассудительными.
Тишина, абсолютная внутренняя тишина. Не нужно слишком много говорить, слишком много болтать, разговаривать легкомысленно. Это не ваш стиль. Почувствуйте в своем сердце свое собственное достоинство. Your own glory. Свою собственную славу. The serenity. Уравновешенность поведения. You are all saints. Все вы святые, причем святые очень высокого качества. Очень высокого качества. Незаурядны. Направляйте свое внимание на сахасрару. Coming, Когда приходит мысль, говорите, не это, не это, не это.
May God bless you. Да благословит вас Бог. That's all. I would like to see all. Я бы хотела когда-то увидеть все группы, одну за другой, всех лидеров, а также отдельные личности. У нас здесь будут проводиться браки и иные мероприятия. It's going to work out. И все они будут очень успешны. But suddenly, don't jump on. Но не набрасывайтесь на что-либо безоглядно. Делайте все уравновешенно, с пониманием, that this marriage, что этот брак есть не что иное, как ваша потребность иметь детей очень высокого качества, а во-вторых, он должен быть благоприятным. Если есть какая-либо неблагоприятность, смойте ее. Я надеюсь, что вы насладитесь сейчас своей высотой, своей славой. You'll enjoy your